Желаю вам отличного настроения в эти выходные. Хотите читать мысли без слов? То нам по пути. С вами словарь жестов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Поясница. Упрямство, ожесточение и переменчивость настроения. Упрямство – это положительное качество, раздражительность – недостаток, а переменчивость настроения – способ разрядить напряженность. Когда человек кладет руки на пояс, три вышеперечисленные черты характера протискиваются вперед в порядке появления. Раздражительность ведет к ожесточению, а ожесточение скользит в сторону переменчивости настроения, идеального средства спастись, не потеряв лица. Поставьте лайк, если больше узнали про поясницу. Далее расскажу про предплечья и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.